А теперь быстрее. Погромче. А теперь медленнее. Молодец! Молодец. Умница. Хлопаем! Ура! Слушай, у меня движение прям это. Давай, Хип-хоп вот это, да? Хип-хоп. После Ага. конца надо вот наклониться и сказать спасибо. А воздушный поцелуй. Воздушный поцелуй. Ира, скажи. До конца. Хлопай ладоши, мама, хлопай ладоши, бабушка. А девушке сказать, я люблю тебя. Я люблю тебя. Как Мама, кто? хлопай. Дедушка. Мама, Дедушка. Скажи, дедушка, я люблю тебя. мама, хлопай ладоши. Скажи. Бабушка. Excuse me, sir.